мясистые. И вот это мы прямо сюда. Это будет великий салат. Великий салат. Все. Вот это все готово. Вот это все готово. Здесь это заправка. Заправка. Ну-ка. Как это пахнет, Марат! Вот мы перемешиваем. Вот мы все это перемешиваем. Теперь мы берем. Это можно добавить. Ой, одно здоровье. Одно здоровье. Сухарики можно добавить. Сюда можно добавить. Ну, мы добавим вкусненьких баранин, семечек.